전에 morning days, days, 중독에 빠져 we play. Всем привет! На связи Дарья. Сегодня у нашей Чихару день рождения. Ей исполняется 17 лет. Поэтому сегодня мы устроим праздник, о котором она пока что не знает. Начинаем. Ха-ха-ха-ха, у меня очень лагала запись, поэтому пришлось ее ускорить. Простите за это. Спасибо вам за 320 подписчиков. Всех очень сильно люблю. И вот я просто украшаю дом. Осталось набрать еды и позвать несколько людей на день рождения. Сейчас мы пойдем купим подарок для Чихару. А точнее постараемся его выбить. Мы это сделали, боже. Подарю ей вечером. Мы с подругой Чихару решили немного убраться к приходу гостей, поэтому я вернусь к вам после уборки. Привет, Чихару, не хочешь ко мне в гости через часик? Привет, ладно, а ты что не помнишь, какой сегодня день? Ну я хотела позвать тебя в гости. Хорошо, я приду, но только ненадолго. Ура, тогда жду тебя. Видимо, она реально забыла. Тихо, Чихару идет. Что тут происходит? С днем рождения! С днем рождения, мое солнышко! Поздравляю тебя! Дарья. Расти большой, Дарья, не я будь щас лапшей! упаду. Ура, туса! Дарья, это самый лучший день рождения в моей жизни. Спасибо тебе большое. Я люблю твою заботу обо мне. Пожалуйста, любимая, все для тебя. Сейчас будет красиво, смотрите. Ура, Дарья! Ура! А вот и все. Думаю, это был прекрасный день. Чихару, тебе понравилось. Да, спасибо тебе еще раз. Хе-хе. А вам, ребята, спасибо за просмотр. Я вас очень люблю. Поздравьте Чихару с днем рождения в комментариях. А я покажу вам артики, которые нарисовали Чихару на день рождения. Спасибо, что посмотрели это видео. Всех люблю. Всем пока-пока.